Руководство по ремонту VAV V7 от 2017 до 2021. Подробнее на сайте diagnost.ru. Полное руководство по ремонту VAV V7 от 2017 до 2021. Все системы автомобиля в одной базе на русском языке. В руководстве первого раздел от двигателя и трансмиссии до электрики, тормозов и кузова. Подробные инструкции с фотографиями. Распиновка разъемов, порядок снятия и установки с фотографиями. Ссылка под видео откроет все детальное руководство. Diagnost.ru – база по ремонту и электросхемам китайских автомобилей.